Вот такие вот. Мама проводит ингаляции. Вот такое чудо. Прибор. Небулайзер. Он стоил 4500. Нет, 2700. 2700. 200. Вот. Заболела. Дышит. Тоже надо, скажи, посмотреть, что там такое, да? Что за небулайзер? Вот так вот. Вместо таблеток, лекарств от кашля. Да, дочь? И от насморка. И от насморка. Хорошая штука. Он и для взрослых, и для детей. Молодец. Молодец. В общем, для всех, для всей семьи. Угу. Правильно? Вместо аптечки. Дышит, сидит, смешная такая. И мультики смотрит. И ножку маме трогает.